Здравствуйте, мои подписчики и гости канала. Кому интересно, посмотрите и поставьте лайк. Сегодня мы будем с вами приготавливать вот такой сироп. Здесь мне уже заготовлен из елки и сосны веточки. Молодые побеги, я их провариваю и закрываю. Можно будет зимой от бронхита, от кашля. И вообще это суперская вкусная вещь. Очень вкусная. Конечно, вы не пожалеете, если такое сделаете. А вы еще успеете сделать, кто хочет, потому что вот такой много еще побегов, очень много. Я обрываю у себя дома. Я все равно их подстригаю. А чтобы не подстригать, чтобы они не росли мне большие, потому что они мешают, они в таком месте мне растут, и поэтому я решила оборвать вот эти молодые все побеги и сделать вкусный и лечебный сироп. Мы промываем наши молодые побеги, повторяюсь, только молоденькие, только маленькие. Ну, это хоть и большой, но он очень, смотрите, ломается очень мягко. Это называется молочные. И вот только с такого можно варить варенье или сироп. Я не знаю, как его можно назвать. Ну, главное, вкусно и лечебно и полезно. Итак, здесь у меня 500 грамм этих побегов. Значит, нам нужно будет взять 500 миллилитров воды и 500 грамм сахара. Что мы делаем дальше? Сейчас я пойду закипячу воду. Сыплю туда сахар и сделаю сиропом. Ну вот сироп наш закипел. Сейчас сюда забросим наши молодые побеги, промытые. И вот теперь мы будем так варить их полчаса в этом сиропе. Да, я не показала вам сахар, насыпала я. Тоже насыпала 500 миллилитров, как и говорила. То есть 500 миллилитров у нас побегов, воды 500 и также сахара. Варим 30 минут, и тогда мы оставим его, чтобы оно настаивалось, то есть 8 часов. Ну, я буду ждать 8 часов, а вы только доли секунды. Забыла сказать, варим на медленном огне. Не нужно давать, чтобы оно сильно бурлело. Нужно потихонечку, чтобы оно томилось. Так, встретимся, когда уже оно у нас сварилось и настоялось. И что будем делать дальше, вы увидите. Итак, прошло 10 часов. Я вот процедила нашу жидкость, где варились молодые побеги хвои. Не хвои, а елка. Этот раз у меня просто была елочка, молодые побеги. В прошлый раз я готовила из сосны побегов и елочки. Было как бы пополам. Здесь у меня только елочка. Теперь я переливаю эту жидкость в кастрюльку и ставим на огонь. Поставили мы на газ. Теперь сюда я добавляю 250 грамм сахара. Все хорошо перемешиваю. Вот все хорошо я перемешала. Сахар сейчас полностью все растворится. И теперь будем на медленном огне томить 40 минут. Ну и на этом будет наш рецепт уже закончен. Только останется закрутить чистые стерилизованные баночки. Не бойтесь, сладкое здесь не будет. Вкус такой кисло-сладенький, очень приятный на вкус. Можно будет добавлять его по ложечке в чай. Можно просто утром натощак или и еще вечером. Можно, то есть поднимает иммунитет. Ну, как сказали, от бронхита. Если честно говоря, вот такой именно с молодничка вот этих вот росточков я делаю первый раз. Поэтому ничего о результате сказать вам не могу. Но то, что оно очень вкусное, просто супер вкусное, это я точно уже могу сказать. Ну вот так вот оно у меня будет кипеть 40 минут. В объеме оно немножко уменьшится и немножко вот так загустеет. Чуть-чуть, как бы сиропчиком таким должно быть. Если же мы насыпали сюда сахара больше, то оно, конечно, бы стало таким тягучим бы. Но нам этого не нужно делать. Но если кто хочет больше сахара, можно больше подсыпать, но мне так вот нравится. Кисло-сладкое, такой сиропчик, очень вкусный. Попробуйте, не пожалеете. Я думаю, что это сработает, и люди делают, и это помогает им. Следующая моя заготовка будет уже, будем варить шишки из хвои.
То есть сосновые шишки молодые до 3 сантиметров, не более будем брать, пока не молочные. И тоже будем готовить из них. Ну вот наш сироп готов. Он прокипел у меня 40 минут. Смотрите, какой цвет получается красивый. Я специально подложила белый лист бумаги, чтобы вы увидели, какой он получается цвет красивый. Вот она здесь не целая баночка получилась, 250 граммовая, и пол-литра. Вот такой замечательный сироп мы сегодня приготовили. Очень вкусный и ароматный. И к тому же лечебный. Кому не жалко, ставим лайки. И делаем просмотр полностью, а иначе вы ничего не поймете. А в следующем ролике мы будем говорить уже о наших призах, о наших розыгрышах, какой мы придумали чуть раньше. Всем пока, до скорых встреч.